А Дед Мороза ждали? Ага. А сир готовили? Не готовили? Это чтобы не скучно было. Да. Спасибо огромное. Это, конечно, их не готовил, 4-е купе. Ну-ка быстренько. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты. Ты подарки нам принес? О, у вас тут как весело, да? Вы подарки нам принес. Та-ра-та-та-ра-та. Это уже 5-й раз. Работали Вот теперь, да. Так, давайте высовывать. Кто вот поговорил? Ну раз Дедушка Мороз у нас так появился, вообще неожиданно Снегурочку где-то забыл, мы ему подарим такие снежиночки. Спасибо. Красавчик, поздравляем, поздравляем. Дай Бог тебе здоровья, между ног. Давай я расскажу. Муха села на вороне, вот и муха села на варенье, вот и все стихотворение. Пока царь не тронет, царя все вот царя никто не тронет, пока он на виду. Как и полагается. О, Дед Мороз. Вот вам, и вот вам. Дед Мороз, красный нос. Ты подарочки принес? Ну это уже какой? 6-й или 7-й раз только слышу. Да? Да. Фотографироваться будем? Я не люблю. Ну давайте. У нас уже нам не давали, так что будет от вас стихотворение послушать. Это такое не будет. Ну посмотри, Дедушка Мороз. Отлично. Так, отлично. Все витрины звездные полны. Сколько их зеленых, красных, синих. Зимой и летом стройная, Отлично. Борода-то борода, а во лбу горит звезда. Скоро все случится, сбудется, что снится. Нам ничего не дадут. Давай любую песню, вот даже новогоднюю, любую. На рукаве порядковый. Это слишком вкусно. Я ему даю шоколадного мороженого. Какой-нибудь тропический. Приказ начальника поезда. Дед Мороз с кадрой проводницы по одному стишку. Дед Мороз, голубая шапка, ты подарки нам принес, в них, наверное, сладко. Не, я не знаю точно.